Всем огромный привет! Меня зовут Анисимова Светлана, проживаю в городе Новосибирске, и мне 51 год. Я никогда не оставляла подобных отзывов, но вот тут решилась, потому что получила удивительный результат по своему здоровью благодаря концепции здоровья. С 2007 года я наблюдалась у гинеколога с диагнозом эндометриоз. И в 2016-2018 году уже доходило до того, что меня увозили по скорой с кровотечением. А в апреле этого года эндометриоз уже вырос до 9 недель беременности и появилась миома. Меня с этим диагнозом отправили на операцию. Я от такой новости была немного в шоке, и у меня на нервной почве начал дергаться правый глаз всю неделю. Но, тем не менее, я стала проходить докторов дополнительных, сдавать анализы, и в это время я познакомилась с компанией Coral Club, где была концепция здоровья. Я начала параллельно принимать программу 90 дней. Плюс я пила коралловую воду и до сих пор пью. Когда мне делали контрольное УЗИ перед операцией, мой гинеколог был немного в шоке, потому что у меня эндометриоз и миома до того так уменьшились, что не было необходимости делать операцию. После этого за мной наблюдали еще 3 месяца, и в сентябре меня сняли с учета по гинекологии. Еще хочу сказать, что с 2017 года каждую осень, когда начинался листопад, у меня начинался жуткий кашель. И этот кашель длился 2-3 месяца до первых сибирских морозов. Доктора так и не могли понять, почему у меня происходил такой жуткий кашель. Мне приходилось много-много проходить докторов, сдавать анализы, о которых я даже не подозревала, что они существуют. Сейчас уже осень, идет листопад, и тьфу-тьфу-тьфу, у меня нет кашля. Благодаря концепции здоровья в компании Coral Club мой организм начал работать правильно, и я избавилась от многих проблем. Приходите в компанию Coral Club, не дожидаясь проблем по своему здоровью, следите за своим здоровьем, берегите себя.